Всем привет, с вами Костян. Мы по-прежнему во Вьетнаме. Сегодня на обзоре придорожная кафешка, но которая на берегу, выглядит как причал, и она вся из дерева. Здесь даже деревом пахнет, видимо, достаточно свежее все. Давайте посмотрим, насколько здесь свежие морепродукты. Если по-другому сказать, то мы в меню не стали копаться. У них есть отдельный раздел «Бестселлеры». Мы весь его и заказали. Ну, начнем прежде всего, конечно же, с цен. Весь этот бестселлер, мне так лень считать, но где-то в районе 700 там где-то донгов получается. Но одного, к сожалению, блюда среди них у них не оказалось, поэтому мы заказали самое дорогое, что у них есть. Дайте мне найти это, где оно? Где оно? Да, вот оно. А я не буду говорить. В конце могу единственное, что сказать, самое дорогое блюдо у них 220 тысяч. Так что начинаем с бестселлера. И первым делом нам принесли какие-то колбаски, котлетки, не знаю, как это назвать, нарезанные. И судя по тому, что я вижу на срезе, это, скорее всего, с кальмаром. Макаем в соус, который к ним подается, и пробуем. Мы ради этого, собственно, здесь. Интересно, что за соус. Выглядит густо и такое впечатление, что сладко. Ну, сейчас узнаем, ладно. Вот так. Заценим. Это варенье. А котлетка ничего. У меня единственная претензия, что она во фритюре. Жирная, масляная. С кальмаром. С фаршем каким-то еще дополнительным. Вы знаете, в восторг я от этого не прихожу, но и ничего ужасного здесь нет. Это достаточно крупный кальмар. Здесь я никогда в котлетах не докопаюсь, что это какой-то, значит, там не сегодняшнего дня улов кальмара или еще что-то. Нет, нормально. Вот вопрос, может быть, немножко к этому варенью. Оно острое, сладкое. Там кетчуп. Кетчуп с чили-соусом и с каким-то сладким вареньем, джемом. Кальмар замешан полностью с икрой, со всеми делами, но он прикольный. Хорошие котлетки. Как по мне, для местного блюда очень даже. Ценник здесь появится, потому что я не знаю, в какой очередности, что они будут приносить. Но я думаю, что это одно из дешевых блюд. Роман, тоже пробуй. Это вполне себе достойно внимания. Я бы, приехав сюда туристом, от такого бы не отказался. Это необычно. У нас такого нет, а за этим вы сюда и приезжаете. А вот и Роман попробовал. И ваше мнение? На удивление мне понравилось, потому что котлеты выглядят так, как... На удивление. Прости, давай. Ну да, потому что они выглядят так, как большинство местных котлет из перемолотого рыбного фарша, который есть невозможно. Но здесь же, наоборот, отчетливый вкус кальмара. Да. Вот этого вкуса дурацкого рыбного фарша его здесь нету. С соусом с этим они сочетаются. Так что, мне понравилось. Что по поводу соуса дополнительно скажешь? Такого, во-первых, мы здесь нигде еще не встречали. Это их ноу-хау. Здесь очевидно чувствуется кетчуп плюс вот этот вот чили-соус. И много-много сладостей. То есть они еще туда какой-то... знаешь, вот я бы сказал малина, но здесь малинового джема, понимаете, не бывает. Но здесь какой-то джем присутствует, очевидно. Ну да, там что-то ягодное, и я вот всегда за это. Если и сладость, то она в соусе должна быть, и ты уже сам можешь регулировать, какое количество тебе понадобится для того кусочка, который ты хочешь съесть. Чтобы не весь кусок мяса был супер сладкий, а вот чуть-чуть сладости в этом соусе, тем более там и кислота, и сладость, и острота присутствует. Так что вот это правильное решение. Мне иногда пишут, что Костян, а как же вот салатик, который здесь подается? Салатик к этому блюду, господа, очень и очень простой. Это ферментированные овощи. В данном случае дайкон, морковка, может быть там где-то еще огурчик, но нет, так сразу не вижу. Вот эта вот медицинская трава, я скажу так, она, где-то очень далеко похожа на базилик, но в данном случае просто скорее ты съел лекарство. И ферментированные овощи.
вот что интересно, я когда готовлю квашеную капусту, а вы знаете, я ее здесь готовлю в промышленных масштабах, и у меня один ресторанчик ее покупает. Так вот, когда я даю местным попробовать, ну, там, тестю и прочее, они говорят, как это можно есть, это пропало. В то же время, вот для них вот эти ферментированные, которые, на наш взгляд, ну просто все это уже гиблое дело, для них вот это нормально. Наша капуста нет, а вот это вот сладкая дайкон, морковка, которая уже, я не знаю, но она и пахнет соответствующе, для них типа нормально. На вкус оно намного лучше, чем на запах, поэтому вот этот вот салатик нюхать не надо, его надо есть. Забавно, сладенько, прикольно. Ждем следующего, а этому блюду однозначный лайк. Прикольно сделали. А следующее подъехало вот такой горячий горшочек. Не знаю, что здесь. Ага, ракушки. Понятно. С овощами. О, господи, а зубочисток не принесли, конечно, да? И как же нам это выедать? Бестселлер, говорят. Ну ладно, попробуем. Вот так и заказывай, не читая. Потом не знаешь, как есть-то. Господи, как же это подъедать? Ну, ой, горячая. Учитывая, что здесь жопку у нее специально у всех отломили, то, по идее, ее можно высосать. Можно. Очевидно, это так и надо делать. Ко вкусу в данном случае я никак не докопаюсь. Вы можете докопаться до звука, с которым это поедается. Но, извините, тут моей вины нет, потому что по-другому ты и не съешь. Сам соус. Сладко. Такое впечатление, что может быть чуть-чуть орехово. В общем-то, это достаточно стандартная штука с точки зрения вот подачи именно вот такого вида улиток. Их здесь много где подают, и они действительно только обычно вот в такой тарелке тебе приносят, и вот ты там сидишь, ковыряешься. На мой взгляд, в таком виде это удобнее. Кстати, что вот это длинное, я не знаю, я тоже съем. Это лемонграсс, наверное, я не смогу прожевать, да? Да, это тушеный лемонграсс. Но на вкус там внутри склизявочка такая маленькая. Только ради экзотики. Тем более, как и все блюда здесь, это недорого стоит. Я здесь имею в виду в этом рестике. Поэтому да, это интересный, забавный опыт. Ложечки они как раз к этому блюду специально подают. Поэтому, Роман, налетай. В данном случае, ну, так как я уже много раз пробовал, для меня ничего необычного в этом нет. Ну, улитки как улитки. И вы знаете, неплохо, симпатично. Для эксперимента, но не более. Хотя, может, кому-то зайдет, он такой, только эти улитки мне. Всякие люди бывают. Я тут солидарен, знаешь, с разнообразием мнений. На мой взгляд, это блюдо достойно внимания только с точки зрения разочек попробовать. Но опять же, я на этом не настаиваю. Давайте послушаем Романа. На мой вкус это как-то слишком противно, но не по вкусу это нормально. Но вот когда вот эта козявка попадает тебе в рот, какие-то сразу ассоциации не очень приятные. Ну, она, да, она склизявочка такая маленькая. Там пожевать-то, в общем-то, нечего, потому что улитки очень маленького размера. Вот давайте покажу, да, она вот, ну, 2 сантиметра где-то в длину. И есть там в ней практически нечего. Это, знаете, как семечки ты такие грызешь. Но семечками похрустеть можно, а здесь как желешку какую-то такую непонятную съел. А вкус самого соуса, под которым это приготовлено, да, классно, здорово. В этом плане видно, что они заморочились. Экспериментальное, интересное, вкусное блюдо. Почему бестселлер? Не знаю. Может быть, людям местным нравится. Поехали дальше. А следующим нам поднесли сразу 2 блюда. А именно, на мой взгляд, это вареные кальмары под чили острым соусом. А здесь у нас, интересно, зафритюренные бошки, но они какие-то, такое впечатление, не до конца зафритюренные или просто без кляра. И, соответственно, сашимные креветки. Ну да. Самое главное, что аквариумов-то здесь у них нет, поэтому насколько свежи сашимные креветки, сейчас проверим, потому что вот к сашими я, вы знаете, отношусь
с большим таким педантичностью, назовем это так. Но то, что это бестселлер, здесь могу точно сказать, потому что мужики за этим столиком употребляют именно это. Ну, давайте. А вот соуса здесь немного, я поэтому... Давай вот так, чистится, ничего так. Креветки, ребят, свежие. Все с ними в порядке. Соуса этого острова здесь более чем достаточно. Я даже лишнее, наверное, подстрясу. Ну, почти вылезла. Да, без проблем. Вы знаете, которую только что из аквариума вытащили, или вот эта вот, которая во льду полежала, их практически не отличишь. В сашимном виде, да, наверное, может быть. Но вот если ее там отварили бы минутку, хрен бы я отличил. Поэтому можно вполне себе свежие креветки во льду держать без проблем. Давайте быстренько сразу еще и кальмарчика вот этого попробуем. Но здесь видно, что это бэйби-кальмар не чищенный. Он со всеми, спасибо, делами. Он очень маленький. Хитиновая пластиночка там такая малюсенькая, я ее тоже съем. Клюва я даже и не почувствовал. Да, их можно так. Мне кальмар понравился больше. Во-первых, сашимных креветок я уже перепробовал действительно много. Здесь они хорошие, на удивление. Потому что аквариумов нет, и я всем говорю, ребята, так не рискуйте, как вот мы сейчас. Мы просто не знали, что там. Я даже не читал эту менюшку, я просто такой, бестселлер давайте. И в данном случае я бы не рисковал брать сашимные креветки, когда они не плавают в аквариуме. Здесь удача. Иначе, знаете, короче, вы знаете. Роман. Рома вообще капец не доверяет. Он такой посмотрел креветку, понюхал. Как будто я не могу сказать, свежая креветка или нет. Он не доверяет. Да это что такое, Ром? Да ты как так-то? Вдруг там черви. Вот дает. Пока Роман с кальмарчиками разбирается, я вот это вот салатика попробую сейчас. Давай замесим его с остротой тоже. Салатику. Достаточно стандартный зеленый манго. Он сам по себе кислый. Ой, и все-таки остроты, ребят. Вот что они жалеют? Фух. Так это действительно остроты. Так, где у нас там? Дайте мне 5 минут, пожалуйста. О, так немножко получше. Роман, теперь ваше мнение по поводу этих блюд. Прежде всего, это, конечно, касается свежести креветок, вкусноты кальмаров, ну и потом про остроту пару слов. Креветки, правда, супер свежие, но на мой вкус вот этот мега острый соус, он больше бы подошел к креветкам, которые там секунд на 10 кинули в кипяток. Вот тогда было офигенное сочетание, потому что с сырыми креветками мне как-то больше нравится васаби, вкус васаби. Да, я, кстати, с Романом соглашусь. А вот бэби осьминоги, вот бэби кальмарчики, кальмары. это прямо охренеть какая вкусная вещь. Да. Я прям кайфанул, и не зря он в бестселлерах находится. Вот я точно вам говорю, вот такую штуку вообще просто кайф. Это 40 секундочек отваренный, тот самый вкус свежайшего кальмара, как нужно. Я уверен, это у них все лежало во льду при нулевой, знаете ли, температуре, где белок остается, ну, я не знаю, дня 2 точно. Это я со своими морепродуктами проводил, значит, такие, ну, не скажем эксперименты, но тем не менее. Ты купил свежее, живое,
кинул в лед. Сегодня что-то приготовил и завтра что-то приготовил, которое так и оставалось во льду. Разницы нет. Поэтому вот это у них здорово и классно. За это можно и подороже заплатить, да? Ну да. Ну вот серьезно. Просто потому что вкуснее. Хотя себестоимость этого блюда, вы же понимаете, вот эти осьминожки, кальмарики стоят копейки. Так что да, не гонитесь за размером. Вот это самая вкусная штука. Ладно, окей, у нас уже подъехало что-то следующее. По-моему, это самое дорогое на сегодня. Давайте посмотрим. А это у нас, ребята, креветка богомол. Да не одна, а целых 3. И я слегка удивлен их стоимости, потому что 220 тысяч за вот эти 3 креветки. Ладно, они не самые огромные, это действительно не крупный экземпляр, потому что, ну вот здесь вот обзорчик появится, мы пробовали, ну действительно с Ромой 2 штуки заказывали, они толстые, здоровенные такие, огромные. На пару мы их просили, как и многие морепродукты здесь, я рекомендую именно просить на пару. Но здесь, помимо того, что у них, ну ладно, мы сами попросили, но они еще и соус перепутали. Кроме палочек, других приборов у нас нет. Я не знаю, как мне это почистить. В том месте нам давали ножницы. Роман, давай для быстроты дела. Вот тебе одну ковыряйся. Вот у меня здесь будет вторая, я ковыряйся. А дальше пробовать будем. Я не знаю, на это уйдет какое-то время. Ну, я серьезно не знаю, а как вот вскрыть-то? Ну, ножки-то со стороны отрываются, конечно. Ну вот, смотри, нормально вроде пошло. Во, порядок. Изводишься, конечно, весь. Так. Так они сверху панцирь-то почистили, да? Только нижний остался, получается. Только снизу. Сверху просто, вот сверху, да, вот так выдирай и все. Ну да, я вот все и вынул, тут только башка осталась. Вот такая мясинка с одной вот этой креветки богомола получается. Ну и куснем. Во что они ее превратили, Ром? Зачем так издеваться над бедным животным? Я не знаю, как ты, а я ем солому. А ведь это вкуснейшая штука. Я ожидал совершенно другого вкуса. Здесь загрилили так. От нее ни черта не оставили. Вы знаете, если так в 2 словах описывать ощущения от этой креветки богомола, то я скажу так. Испорченный продукт. Потому что это замечательное, вкусное животное, которое нужно просто правильно приготовить. В нем нет никаких проблем. Просто, не надо его пересушивать, не надо его до такой степени бедного несчастного убивать, что после этого ты ешь, буквально солому. Но представьте, свежую креветку, хорошую, вкусную, вы на гриле положили, и вместо того, чтобы просто там по минутке ее обжарить, забыли там на полчаса. А жар у вас, допустим, не такой, что она сгорела, а просто высушилась в усмерть и стала такая вяленая креветка. Окей, может быть, вяленая креветка под пиво и неплохо, но в этом случае, на мой взгляд, это преступление какое-то, серьезно. Первое, что я почувствовал, когда попробовал, то, что я съел огромное количество какой-то креветочной соли с какими-то приправами еще. А потом вот, да, как будто бы лежала на солнце целый день. Потом ее перегрилили. Никакого ни вкуса, ни текстуры, ничего не осталось. В общем, не зря ее из бестселлеров убрали. Да, она не в бестселлерах. Тут я с тобой, Ром, полностью согласен. Грузовики-то ездят. Я негодую именно по той простой причине. Ребята, у вас отличные сашимные кальмарчики, замечательные сашимные креветки. Морепродукты-то у вас свежие, правильно? А что ж вы с этим-то, с бедной и несчастной богомолом-то сделали? Как так?
Слушай, на гриле ведь ровно так же можно так раз, значит, все у тебя готовенько, здорово. Но я видел, там женщина на гриле готовила, и там у нее пламя какое-то сумасшедшее было. Ну вот, видимо, они так и сделали. Жалко немножко, потому что я надеялся за самое дорогое блюдо все-таки у них действительно будет, ну, хорошее. Гриль нужно поправить. Вакханалия уже началась, надо заворачиваться нам. Ну, действительно, ресторан полный, там орут. Я сейчас голос сорву себе, если я буду это караоке перекрикивать. Подведем быстренький итог. Вы знаете, несмотря на последние испорченные, на мой взгляд, блюда, они молодцы. Во-первых, действительно, у них есть свежие морепродукты, что меня крайне радует, потому что если нет аквариумов, это еще не означает, что здесь будет не очень. Но в том числе всегда обращайте внимание на свежие морепродукты в аквариумах, которые плавают. Туда точно хорошо заходить. Здесь по остальным блюдам, отличные вот эти вот котлетки. Прям хорошо и здорово. Горшочек с улитками. Своя фишечка. В горшочке, недорогом. Заказал улиток, попробовал. И это не означает, что ты должен идти и брать там килограмм этих улиток. Маленький горшочек, недорогой, все по кайфу, все хорошо и здорово. Так что мне еще и антуражик понравился. Всеми ветрами продувается. Ты сидишь на берегу реки. Приятный пока еще свежий запах дерева. Спиленный. Короче говоря, антуражное, симпатичное местечко. Хоть и у дороги. Ну а с вами был Константин. Для подписчиков Костян. Всем пока. Ôi 17. Сейчас, подожди, орать перестань. Все, порядок. Острый капец. Я еще не в ту горло, он меня отвлек, блин, собака злая. Господи, дали бы выпуск-то провести. Так, что надо? Да похуй, какой соус. Давай с любым. Не, а по-другому ее не съешь. Нет, ее не вытянешь. И надо высасывать через вход, а не через выход.